Для вас это просто памятник, и за памятник много сил стоит. Для нас это не просто памятник. Я уже вам говорил, и я повторюсь. Для нас это история. Знаете, я скажу, проще сказать, не за это вся это наша жизнь для сказать. нас. Мы с детства, мы здесь родились. И для нас это больше, чем Для нас это символ, символ нашего города. Дойко! Дойко! Что, да стоит. Проще. Такую что, что да? стоит, за стоит за словом символ, да? Нет, не за слово, а что символ а, а, говорит, о чем говорит символ. Ну, вы, а, понимаете, это то же самое, о чем говорит вот эти флаги на этом здании, которые каменные сделаны. О чем говорят колонны, колонны на гостинице Харькова, О чем говорит это брусчатка на этой, э, это дома, мостовая выложена. Это. это все говорит... О том, что... О архитектуре нашего города. И больше не говорит ни о чем. Просто говорит о том, что это есть площадь, которая всегда была, которая как архитектурный памятник всегда существовала и всегда будет существовать. Это... История. Да. Это наша история. Да. Это...